запускаешь, и вообще прям стучит, прям дым-дым. Так что придется сейчас все разбирать, смотреть. Ну, слабко. Клинит маленько. Ну, назад она никак. Ну вот, продолжаю разбирать. Сейчас вот засниму все как есть, чтобы потом собрать, не забыть как. Вот. Снял бензобак, сейчас буду сливать масло. Вот это вот пробка масла. Сейчас солью. Откручу крышку, где кикстартер. Что за херня с ним, интересно? Может, все-таки там это с кикстартером что-то связано, надеюсь. Ну вот, короче, я слил масло. Вот открыл крышечку стартера. Ну, тут ничего такого нету. Не видно, по крайней мере. Ну, туда можно заглянуть, даже посмотреть. Тут вроде все чистенько и все целенько. С этими звездами. Надо, короче, снимать крышку кикстартера. Смотреть, что там. Короче, тут стояла шайбочка еще такая. Вот она у меня чуть туда вниз не упала. Вот очень опасно. Аккуратно снимаете это дело. Ну вот, снял крышечку цепи. Вроде она хорошо натянута тут. Никаких проблем с ней нету. Хорошая натяжка. Ну вот я снял натяжитель цепи. Ну вот так вот он выглядит. Я так понял, вот этим он натягивает вроде как. Сейчас попробую его еще выдвинуть, или это максимум уже. Ну а с цепью здесь вот что получается. Вот сейчас снял натяжитель цепи, она прям, ну, болтается вот так вот. Зажигание вроде, ну, может чуть-чуть там совсем пару миллиметров отходит. Ну он прям вот так болтается. Так и должно быть. Ну и вот без натяжитель снял, но она вот так вот, без натяжителя. Это, наверное, много, да, она растянута скорее. Потому что вроде как даже без натяжителя она должна плотно стоять. Ну вот, смотрю коленвал, то есть люфта вообще нету. Только вот так, может, маленько вправо-влево, чуть-чуть. А вверх-вниз вообще не ходит. Палец тоже. Цилиндр. Блин, ну я, конечно, не мастер затянки цилиндров, но вроде он заебись. Поршень тоже нормальный. Немножко покоцанный, чуть-чуть с боков. Здесь тоже. Но он нормальный. Палец в нем тоже хорошо сидит. И на колене тоже нормально сидит. А с боковин это каких ты имеешь в виду? Вот здесь что-то? Тут тоже вроде все заебись. Здесь нормально тоже. Вот этот кикстартер, конечно, ходит. Вот так вот. Но вроде он так и должен ходить. Продолжаю ремонт мотока. Вот, выяснил, все-таки причина, скорее всего, в поршне. Купил новый поршень с кольцами, с пальцем. Сейчас буду устанавливать все в цилиндр и собирать двигатель. Такой вот герметик взял, белый, термостойкий. Не знаю, сказали хороший. Посмотрим. Фиксатор резьбы взял. Клапана настраивать тоже взял инструмент специальный. Вход сделаю 0,05, выход 0,08. Да фиг знает, сколько там вообще, какие расстояния у них были, у клапанов. Вот, сейчас буду маслом все промазывать и вставлять поршень в цилиндр. Ну, кольца вот так вот установил, как были. То есть снизу маслосъемная, потом матовая и самая верхняя хромированная. И это вход, где карбюратор. То есть вот так вот будет стоять поршень. Сейчас все это засуну. Ну, посмотрим, как компрессия работает. Собрал движку, выставил зажигание, выставил зазоры клапанов. Ну, как бы первый раз этим занимаюсь, ну, надеюсь, что все правильно сделал. Вот эту крышку пока не прикручивал, установлю двигатель уже, и потом ее после стартера прикручу. Сейчас попробую все поставить на место и запустить его.
эту крышку поставил. Ну вот, собрал я мотак, все поставил. Вот с цепью, конечно, непонятно получилось, натянул я ее или нет. Как бы вот все собрано. Сейчас вот заведу для примера. Как будто то ли двигатель так работает на нем, в принципе, как будто все равно постукивает что-то. Вот сейчас стук какой-то другой стал, то есть он не пропадает, когда газуешь. И вот я на нем ездил, как бы быстро разгоняешься, газ бросаешь, такого дзынь-дзынь как бы нету. Блин, вот хрен пойми, что, то ли цепь реально. Клапана отрегулировал, зажигание настроил. Ничего там, колено не болтается, поршень новый, цилиндр не косяченный. Обгонная муфта, конечно, что-то мозг делает, блин. Может, с ней, конечно, проблема. Ну вот буду дальше разбираться, выясню.